Распаковка пылесоса Xiaomi, робота-пылесоса. Ну, давай открываем. Открываем, доча. Да. Это инструкция. А ну давай посмотрим инструкцию, откроем. Инструкцию. Инструкция, конечно же, на китайском языке. Полностью все на китайском языке. Ну, картинки вроде бы вполне читаемые. Смотрим дальше. Я носа такое. Угу. Показано, как должно быть в Вот. квартире перед уборкой. Смотри, Да, с лестницы не падает. Давай открываем Да? дальше. Давай дальше. Опа. Давай вместе. Сам пылесос. Открываем его. Тяжелый. Дашенька, подожди. Ну, такой, не легенький. Так, а ну перевернем, что там снизу. Угу. Очень красивый. А я хотела чайником поиграть. Пожалуйста, чайником. Все новенькое. Пожалуйста, чайником поиграть. Солнышко, садись, дальше распаковываем. Дальше. Тут же еще коробка интересная одна. Садись в кресло. Контейнер для мусора. Какая коробка? Опачка. Ой. Так, что еще в комплекте у нас идет? Зарядный блок. Сам, на который пылесос должен, по идее, сам приезжать. Опа. Подключим синюю видео еще. И зарядный шнур. Вау. Мальчика. Мальчика пылесос. Все, пошли убирать. А я хочу чай.